Сегодня в городе в составе добровольных дружин 385 человек. Улицы, парки и скверы, дружинники патрулируют как самостоятельно, так и вместе с милиционерами патрульно-постовой службы, а также с участковыми инспекторами милиции. Кроме непосредственно охраны общественного порядка, дружинники активно помогают в профилактической работе с лицами, состоящими на учетах в милиции, в обеспечении дорожной безопасности. По мнению сотрудников милиции, добровольные дружинники вносят весомый вклад в охрану правопорядка. Да увеличиваем количество маршрутов по городу. То есть ставим одного опытного уже сотрудника милиции, с ним два дружинника. И где-то в особенности, вот как я приводил примеры, допустим, рассматриваемый вопрос, улица Рокоссовского, студенческая. Вот эти наши пивные, там стоят киоски. Когда заходят два милиционера, где-то делают кому-то замечание, сразу идет какая-то агрессия. Почему милиция мешает нам пиво распивать? Когда заходит сотрудник милиции, два дружинника, нормальные мужики такие, сотрудник милиции делает замечание, там кто-то начинает что-то говорить, и тут гражданский ему же говорит, ну послушай, ты же не то делаешь, неправильно. Реакция совсем другая, реакция положительная. Дружинники необходимы, это однозначно. Наиболее эффективными являются дружины, закрепленные за четвертой отдельной ротой патрульно-постовой службы милиции. Но отдельные дружины не отвечают требованиям, предъявляемым к работе. Прежде всего, в работе патрулей важна стабильность и своевременность выходов на дежурство по охране общественного порядка. А некоторые дружины игнорируют эти правила. В течение 2014 года практически не выходили на дежурство дружинники аграрно-технического и аграрно-технологического и выполняет график выхода добровольцы из узла электросвязи. За последние два года не было зарегистрировано новых дружин. Зато семь раз рассматривались вопросы прекращения или приостановления деятельности дружин. Немаловажным является и тот факт, что далеко не каждый кандидат на получение удостоверения дружинника становится таковым. По результатам проверок до 10% кандидатов отсеивается из-за привлечения к административной ответственности. Показателем этой работы служит и то, что город Пинск не попадает в поле критики контрольно-надзорных органов, когда по всей области выявляются факты правонарушений и преступлений самими дружинниками. Одна из основополагающих проблем сегодня является то, что трудно замотивировать работника предприятия, организации к добровольному, добровольному участию в охране общественного порядка. Об этом говорят все, начиная от командиров, с, с самих добровольных дружин, так и руководителей, заместителей руководителей предприятий это направление. К сожалению, люди все с меньшей степенью готовы в личное время выходить на дежурство и оказывать безвозмездно содействие в охране правопорядка. По инициативе правоохранителей на предприятиях и в учебных заведениях действует система стимулирования активных общественников. Кроме материальной мотивировки, существует практика предоставления дополнительных оплачиваемых дней к отпуску. В соответствии с коллективными договорами, дружинникам предоставляются и другие блага. В декабре на заседании штаба будут подводиться итоги года, где вновь поощрят добросовестных дружинников и на совместном совещании будут рассмотрены существующие проблемы и вопросы.